Почему чихать приятно? Чихание – снятие мышечного напряжения в процессе избавления от аллергена, о котором нервные окончания сообщили мозгу с помощью мышц. Когда сообщение достигает мозга, брюшные и грудные мышцы сжимаются так, что легкие становятся способными выпустить большую струю воздуха через нос и рот, тем самым вытесняя раздражающие частицы. Когда история заканчивается, мышцы грудной клетки и брюшной полости расслабляются, что провоцирует чувство легкости, смутно похожее на то, что происходит при оргазме. Ну и плюсом к мышечному расслаблению есть и выброс эндорфинов, как при оргазме и зевании, подтягивании, но намного меньше.